Я уже записываю. А все? Просто все играй. А я застеснялся. А, ну давай, стесняйся на камеру. Ну скажите что-нибудь для зрителей нашего канала. Я сейчас покраснею. Давай, краснею. Я уже покраснел. Уже покраснел, молодец. Нет, пятерка. На лицо я не покраснел. А, не на лицо. На лицо, да. А канал-то как называется? А, ну, Наталья Цверкунова. Очень оригинально, называется прям как меня зовут. Да. Ничего себе. Да, очень оригинальное название. Завтра будете звездами. Да, вы все уже звезды, уже все. Вот звезды Ютуба, вот они кушают вообще. Привезли тут вкусно. Вот еще есть. Даже, вот. Да, конечно, все. А я стесняюсь все равно. А, продолжаешь стесняться. Ну давай. Красиво. Это, кстати, очень привлекает зрителей. Люди любят таких скромных, таких стеснительных. Со всего мира, да? Да, конечно, со всего мира. У меня там добавляется по 3-4, там 5 подписчиков. С каждого видео? Ну нет, просто я кучей выкладываю, постепенно растет количество, очень постепенно. А кто нарезочку делает? А? Есть какой-то монтажер? Нет, я просто все кучей выкладываю. У меня метод такой, просто завалить у нас на видео, ага. Завалить, чтобы плохо было. Да, нормально, народу нравится. Заходит, да? У Сереги метод как раз вот смонтировать, а у меня просто завалить количеством всяких мужиков там, всяких хомяков, которые в тазу моются. В общем, чтоб people захал. Ни разу не исполнил. Ну давай, это как раз то, что нам надо для нашего канала. Специально. Да. Первая попытка, я ехал сюда, не знал, еще что буду играть. Так. Остыли реки, земля, остыли. Хорошая песня. И чуть нахохлились дома. Классная песня, надо ее. Это в городе тепло и сыро. Это в городе тепло и сыро. Ой. А за городом зима пойдет, зима, зима. Не должен, не должен. И уносит меня, и уносит меня. Гонит какую-то снежную даль. Три белых коня, и три белых коня. Да, ну что-нибудь про лето такое же написать. Дело в том, что... Давай дальше второй куплет. Да, уже не интересно. Ну как это? Я только петь хочу. О, хорошая песня. Ну мы только решили попеть песню. А вот я уже подумал, что такой. Я хочу написать про лето такую же песню. Лето – это маленькая жизнь? Нет, ты знаешь, я просто встречал бардовскую переделку в интернете. Там было «Осень – это маленькая смерть». Ну давай. Ну это нет, я сейчас не помогу сыграть. Я вот хочу сделать что-нибудь такое про лето. И там тоже надо как-то. Сахар это белая смерть. Еще можно варианты со смертью. Ну, может быть. Да. Ну как бы да. А обязательно со смертью. Ну раз жизнь на контрасте надо. Что-нибудь. Можно что-нибудь с жизнью утверждающим. Да, можно. Я не против. Просто у него такой метод, когда кто-то начинает подпевать, он сразу заканчивает петь. Это не значит, чтобы жизнь медом не казалась. А нам не кажется, у нас нормально все с дегтем. Так что... Импровизация, я сейчас всех сниму. А вот тут у нас девушка среди нас, наконец-то. Да ладно. Белая гвардия, белый снег, белая музыка, революции. Первая женщина, бледный свет, белое платье слегка коснуться, белой рукой распахнуть окно, белого света в нем не видя, белое выпить до дна вино, красную улицу в белом. Все будет иначе, и нам узнать друг друга. Когда ты вернешься, а я не жена и даже не подруга. Когда ты вернешься, верь ко мне так безумно, тебе любивший в прошлом. Когда ты вернешься, увидишь, что жалели и давно, и не нами брошен. Да,
Так вот. А, один куплет от каждой песни. Ну ладно. Да, два. Два. А, два. Ладно. Ну, хорошая песня. Мы в пионерском лагере, по-моему.